Всем привет! Сегодня я, кстати, не назвал название канала, потому что. И сегодня мы будем играть за Макса, которая мне выпала в открытии сундуков. Можете посмотреть это открытие. Поехали. Я, кстати, ее до сих пор не апнул. Вот сейчас будем апать. Ой, там еще один Макс. Точнее, там еще одна Макс. Потому что Макс это женщина, вроде бы. Сэнди мальчик, Макс девочка. Блин, а надо уходить. Там Би заряженный пчелкой. Вот, там 8 бит, зажимай ее. О, комп ушел в спящий режим. Кстати, люди, вы бы хотели весь Roblox на моем канале? Если я не забуду и не поленюсь, то я сделаю голосование про то, хотите ли вы весь Roblox на моем канале или нет. Просто я подсел на Roblox недавно. Ну как недавно? Ну, короче, подсел на Roblox. Меня чуть не убили. Точнее, я чуть не убил. Чё? Короче, я... Блин, а не успел убежать. И еще у меня немного подвисло. Чики-бамба, не убей ее! Нет, Чики-бамба не... Чики-бамба не... Протупил маленько. Кстати, что вам подарили на Новый год? Напишите в комментариях, если вам вообще что-то подарили. О, Господи, мама звонит. Алло, мам. Кстати, я на паузу не ставил, я просто это вырежу. Блин, мне придется это вырезать. Мне лень. Я настолько ленивый, то что не хочу даже монтировать видео. Напишите в комментариях то, что я ленивая попа. О, давайте попробуем это, занять первое место, хоть против нас Би. Ой, Биби, у которой 8 банок. Пока что она нам ничего не сделала. Ой, сейчас делает. Блин, а и так нормально сделает. Надо не дать ей отхилиться. И нужно еще убежать самим. О, вот, убегает. Ебой. Кстати, зачем я вообще говорил вам написать в комментариях про то, что вам подарили, и про то, хотите ли вы видеть Roblox на моем канале? Меня же все равно мало кто смотрит. А если кто-то и посмотрит, то вряд ли проголосует. Он там на несколько сек зайдет и выйдет с моего видео. Кстати, этот Тавр хотел затимиться со мной.
Может быть, и закрысить. Не буду тимиться с ним. Ой, его сейчас зажмут. Теперь я зажму этого ворона. Вместе с Би. Ну, стреляй, Би. Во. Молодец. Теперь надо попробовать зажать эту Би, но у меня, скорее всего, не получится. Оба. Леон сейчас зажмет. О, нифига, выжила. Блин, совсем немного оставалось. Ну, кстати, ребят, если вы досмотрели хотя бы до этого момента, то, пожалуйста, напишите в комментариях, что вам подарили. Ну, если вы, конечно, хотите это написать. И, пожалуйста, проголосуйте в голосовании, которое я, возможно, сделаю, возможно, нет. Ой, надо понемногу утекать. О, все. Запись хоть идет? Идет вроде. О, 8 бит. Оба. Если он на нас так нападет, что будет опасно, можно будет текать. У нас ульта есть. О, господи. Ой. Вовремя 8 бит прилетел. О, у него больше банок, чем у меня. Но зато у меня уровень больше. Поэтому, в принципе, у нас бой равный. Ну, хотя не очень. Я немного посильнее, наверное. Ой, он еще и тимиться предлагает. Оба. Сколько хоть запись идет? Блин, у меня раньше таймер был, сейчас его нету. Я поставлю на записи и настрою, хотя не. Возможно, он не появится. Или появится, но там будет 0-0, но я не знаю. Ну ладно, давайте сейчас последнюю игру сыграем. Хотя не. Вы были на канале. Ой, я ж не хотела заговорить. Короче, всем пока. И ждите видео по Роблоксу, если я сильно не обленюсь.